Добрый вечер. Я доктору. Сегодня вечером мы говорим 집에서다 и 비싸잖아요. Вы знаете, 집에서다 это много есть на небесе. Смотри, это 집에서다. Спят есть, да? Три раза больше солнца конец ее эволюции. Это коллапс. Силу тяготения всей массы превосходит электромагнитную силу атомов по целости визуально стать внутри. Если это 집에서 очень массивная, коллапс продолжится до образования черной дыры. Она настолько искажает свойства пространства и времени, что не перевится даже спят. Она уменьшает. 집에서다 по сути уплотняется. И атомы, даже субатомы части буквально сжимаются по постоянно уменьшающее пространство. Что в итоге? Что мы имеем в конце? Пространство временная сингулярность. Сингулярность пространство временная. Черная дыра взрывающая и возникает Вселенная. Новые атомы, субатомы, частицы возникают.